Главное... На самом деле это можно было обжаловать. Ну, повторюку, правда. Вы знаете, Россия, я вам скажу, что... Я буду тебе кидать, а ты выкапывать, ладно? Да я себе буду кидать. У меня... Бери отсюда все там. И куда бросать? Себе. Я хочу к тебе. Это мой песок, который я выкапываю. Я хочу к тебе бросать. Можно? Почему? Я потом плакать. Я хочу к тебе песок бросать, ты мне не разрешаешь. Ну он копает яму, зачем ты бросаешь ему песок? Не надо бросать ему песок. Я потом плакать буду. Ну чем, на что ты будешь плакать?